что, всем привет! Начинаю снимать новый влог. Сегодня мы как-то не особо раскачиваемся на работу. Видимо, просто подустали. Вот, Сережа сегодня съездил в магазин, в аптеку. Вот какие у нас новости. Злата вчера вечером как бы подкашливала, но я думала, просто слюнька подавилась. Сегодня она утром проснулась. И что вы думаете? Да, она заболела. В общем, у нее кашель прям с хрипами. Довольно. Прическу себе сделала, да? Да. Вот. Я себе гульку такую сделала. А Маряшка косичку. Не видно тебя. Две резиночки тут. Розовая и желтая. Угу. Вот, сейчас пойдем, наверное, ну не сейчас, минут через 30 пойдем делать уроки. Вот почему я так стою, вот порог уже почти готов. Решили пока залить его, забетонировать, потом выложим плитку, как будут денежки. Хочу красивую такую прямоугольную красивую плиточку, чтобы шла. Ветерок такой прохладненький. Сережа говорит, одень Злату, пускай хоть полчаса погуляет, но не знаю, ветер, вроде бы нет ветра, потом холодный подует и, не знаю, кашляет. Не сильно я хочу его на улицу. Вот сейчас Сережа хочет, горелку взял у отца и хочет обработать улей. Вот, так что я вам этот процесс засниму обязательно. Маночку сегодня сварила на завтрак деткам с персиковым вареньем. За 2 минуты уплели. Очень нравится им манка именно с вареньем. Малина закончилась. Я добавила клубнику замороженную. Мне понравилась она им. Блин, как-то я так стою. Вот, так что вот такие вот дела у нас. Сережа сегодня ходил на огород, смотрел, что там все понемногу повылазило уже. Я на огороде не была 3 дня. Ну вот как рассаду садили, вот тогда и была. Так. И пока я в летней кухне не убирала. Вчера у меня голова болела, сегодня голова болит. Но сегодня как-то легче. Вчера прям ходила никакая. Ну и сегодня никакая, но хоть думаю, Сереже что-то помогу. Вот надо уроки поделать с Марьяшкой. Вообще у меня в планах еще в серванте убрать, там уже так захламился он. Хочу немножко местами кое-что поменять, крупы поставить. У нас крупы хранятся в комнате, в шкафчике, в компьютерном столе. Вот, а хочу их перенести в сервант, но надо освободить там место, в общем. Короче, работы хватает. Маряшка просит, покажи порог наш. Вот такой вот порог Сережа решил сделать, зацементировать, сварил сам. Марьяна, ну ты любишь приключения. Да. Вот, Сережа зацементировал вот сваренную сам, эту, как она называется, не лестница, порог, в общем, такая ступенька металлическая, чтобы на нее ступать и оттрушивать с обуви грязь, чтобы в дом не нести. В общем, здесь зацементируется и будет красиво сверху плиточка выложена. Будем разуваться вот там и заходить в дом. Вот, так что пока вот так все выглядит. Ходим по досточкам. Вот. Ну, хотя можно все равно. Маряшка вчера упала с лестницы. Лестница вот лежит на Марьяну. Лестница упала. Я в доме была, Сережа рядышком был. Упала и кричить: тато, допоможи. Ну так тебе ж просили, не лазь, не трогай, а ти непослушна. Поки не впадеш, не стукнешся, тоді хіба дойде. Іди до Златуні, я зараз прийду. Іди до Златуні в хату. А ну покажи, яка ти слухняна. Ти ж сказала, будеш слушатися, щоб до бабушки поїхати в гості? Ну давай. Угу. Ну так давай йди. Украшено, значит, тяжелее стал.
Розворачує. Отак. Шланги? От чого? Що, все? Тут чуть-чуть. Потім покрасити треба буде. Оцей А що то воно таке вигорає? Де? Мокре. Що це таке? Оце Мгм. прополіс. А що він там робить? А? А що він там робить? Ну то ж пчоли затикають дирки прополісу. А це вулик маленький такий, так? А? Да? Вулик маленький такий. Це ж двохкорпусний, ще один корпус лежить. А. А типа опалюєш, щоб що, мікроби вбити, що? Да? Опалюєш для того, щоб мікроби вбити? Мікроби, жучки якісь, червячки, там може моль завелась. Ну, вона сидить десь там щілина. Взагалі або опалюється, ну желательно, короче, кипятком обдавати. Мені казали, хороший там. А потім ще Пасічник. суши. Да? Ну да, типа береш кипяток, туди його заливаєш. Повністю? Розсушив. Ну да, лучше кипятком, короче, обдавати. Опалювати воно може, ну. Або феном. Гарячим, да, да. Ой-ой-ой. Шлангу пошел. Вышли все-таки детки на улицу. Пускай побегает, свежим воздушком подышит. Злата! До тата побігла. Тато коника перепинає. Меня в комментариях спрашивали, наш ли это конь, где мы его на ночь ставим. У нас сарайчик. У бабушек же раньше сарай был. Корова стояла. Там, где корову ставили, там и коня заводим. Вот. А конь это мужа и брата. То есть, в общем, семьи ихней.
Когда-то муж жил, ну, то есть с мамой, с братом. У них был малыш еще маленький. Вот он вырос. Муж с братом повырастали. Получается, уже конь старенький. 30 лет коню почти. А может даже уже есть 30 лет. Да, Златулька? Злата, покажи шапочку. Злата. Шапа в Златика. С хвостиками, да? Опа. А ну покажи с розочкой. Ой, крестная подарила, да? Златульке. Маряшка одела сестричку. Только что-то штанишки у тебе перекрутилися з памперсулей. Опа. О, любит цветочки. Да? Срывать. А ну понюхай цветочек. Пахнет цветочек? А, пахучий, да? Надо уже сирень обрезать. Уже отцвелась. Давай. Спасибо, зайка. Спасибо. А пионы все никак не распустятся. Что, проголодалась и печенье топчешь, да? Да. Угу. Фу, кака. Ну, хай водичку трогай, хай ничего не случится. А в піску гратися не грязно, ні? Злата, печеньку не хочеш, ні? Ох, дітвора. На. На. Злата, не хочеш печеньку? Ну, бач, не хоче, не давай. Будеш печеньку нямать? Вот так. То солнышко, то тучка зайдет, то закроет солнышко, то солнышко. И вот такая Ветер. погода, сказали, до конца мая будет вот такая погода. Но вообще смотрела на той неделе до 20 будет тепло. Так что хотели поехать к бабушке в гости. Злата начала кашлять сегодня, так что пока что посидим и дома. Пока, зайка, пока. Завтра пятница. Мы должны поехать. Да, Злата кашляє. Куда Златою ехать, а? Будем пока лечиться. У бабы. Сиропчик. Ведмедика Бо. Я вам потом покажу, что я Злате даю. На, мій сладенький, на, отак. Все, иди в песочек гулять. А, пахнет, да? И Злата ходит до бабушки. Уже там огромные мишки. Угу. Мишки советские еще у бабушки. Такие большие мишки. Ням-ням-ням. Вкусняшка, да? Печенька. Что тут? Под ножки дивись. Злата еще не видела травку. Злата, ты бачила травка под ножками? Надо на разведку сходить. Везде позаглядывать, да, что, где. Мама. Угу. Тучка. Сейчас снова туча закроет солнышко. Отдай! Ты вот это хотела, да, Златочка? Вот это? Не. О, все, запускай бумеранг. Идем покидаем. Идем? Кто любит бумеранг играть? Пишите в комментарии. Ой так, ой так. Опа. Давай мама запустит, давай. Немножко поломанный. О, классно, вообще круглый. Летает. Опа. Ух ты, полетел. Так, возле Златы сильно не кидайся. Дальше. Угу. Что, Златулькин? По досточке пойдешь? И как его забраться? Тап-тап-тап-тап. Ножку поднимаешь, залазишь. Да? Пришли мы к малышу. А Маряшка побежала к соседу, к папе. Папа пошел разговаривать про пчел. А, кашляешь. Кто-то кашляет. Возле малыша, да?
Что фу? Коник фу? Почему коник фу? Чого? Ти що, малыша позвала сюди? Нет, А кого? тебе. Мене. Увидела, что будут персики в этом году. Вот такие малышки пока. Малыши персики. О, Вот здесь. я щось побачила. Ягодку не трогай, то ешь-то. Там дальше видно. Ой, класс. Много будет персиков. Слава богу. Так, еще что я увидела. Покажу вам. Что там малыш рже до хозяина своего. Увидел его. Так, что-то здесь не вижу, ешь ты. А здесь видела ягодки. Вот. Ягодки зеленые. Но через месяц будут черные. В конце июня. О, Сережа идет. Так, это у нас слива. Слив не будет в этом году, наверное. Да. Надо то ли ее спилить, я не знаю. Вот яблочки. Яблочки будут в этом году. Что ты позируешь? Я снимаю. Увидела недалеко у нас вот такие цветочки. Кто знает, что это за цветы? Главное, один цветок только вырос. Один росточек. Или как правильно сказать. А ти що? І Златою на вулиці будеш гуляти? Та ні, вже треба пхати. Так, ти мені там ножки не повела, ми на тому штативі. Думаю, що в мене... Ти мені його поламаєш, він мені ще треба буде. Кадричка мала. Потом соединяем камеру. Да, я тут буду снимать. А тут там. Угу. Так, О, тучека знайшла. Що? Тучека знайшла. Нашла. Ти скалолаз малий. Куди ти ножку? Не треба туди ножку. Тяпа, тяпа. Диви, репіхи вже нацепляли. Йдемо в хатку вже, йдемо? Ти, Злата, ти куди шапу кинула? Ти куди шапу кинула? Ти що помала? Ням-ням. В хатку ням-ням идем? Ну пошли, ням-ням идем. Злата, Включила. Златунька, ти де? Злата, ти де? Да, я включила. Угу. Мам, снимаю тут. Так, Тікає Злата. Куди вона? Я туди вона. я свои тоже включила. Все там, мама, все, йдемо. Пісочок? Палочка була, синя. Паличка від чого? А? Обдулася. Мар'яна, Там хорош. соединим камеры. Твоим качеством камеры, что только соединять. Хорошее там качество. Да-да. Baby, baby, baby shark. Baby, baby, baby shark. Baby, baby, baby shark. Baby shark. Baby shark. Baby shark. Baby shark. Mommy shark. Mommy shark. Mommy shark.
Daddy shark. Daddy. Daddy shark. Daddy shark. Daddy shark. Grandma shark. Grandma shark. Grandma shark. Grandma shark. Какой же прекрасный ветер. Вообще красота. Солнышко садится, тучки надвигаются, на завтра передают на целый день дождь. Тучки даже сунут оттуда. Так, Злата захотела сока. Сейчас возьму ключики, пойду в погребе, возьму персиковый сок. Пускай он нагреется, и она, ну, в принципе, можно добавить горячей воды кипяченой, будет тепленький сочок. А не так, надо его разводить, он сладенький. Я вышла в юбке. Быстренько, так прохладненько, в принципе, но на солнышке тепло. Может быть, наверное, сейчас возьму еще березовый сок, бутылку, и персики, 2-литровую баночку. Злата абрикосы и персики обожает консервированные. Это вообще прям съедает на ура. Уже капец, как много мало осталось. 2 банки 3-литровых огурчиков. Это слива. Это смалец. Сверху, что тоже сок березовый. Это варенички поставались, наверное, ешь-то одна. Это у нас, наверное, абрикос и томатный сок банка. Литровая банка огурцов. Все консервации. Еще полно в броварах консерваций. Мы там тоже закрывали и привозили. Так что пошла я в дом с вкусняшкой.